Урок 1. Признание и профессионализм. Признание и профессионализм идут рука об руку в любой рабочей среде. Я полностью согласен. Признание трудолюбия создает позитивную атмосферу. Да, это мотивирует людей выкладываться на полную и стремиться к совершенству. Я обязательно это сделаю. Небольшая благодарность может иметь огромное значение. Абсолютно. Это показывает, что мы ценим вклад друг друга. И это поощряет командную работу и сотрудничество между коллегами. Давайте вместе отпразднуем наши успехи, большие или маленькие. Да, создание культуры признательности пойдет на пользу всем участникам. Мы должны создать благоприятную и профессиональную среду. Урок 2. Влияние Оливера Кромвеля. В 1600-х годах Оливер Кромвель попытался сделать Ирландию протестантской, изгнав католиков. Это важный момент в истории, отражающий интенсивные религиозные конфликты того времени. Да, он намеревался привлечь протестантских поселенцев, что коренным образом изменило ландшафт Ирландии. Удивительно, как эти действия оказали долгосрочное влияние на ирландскую культуру и самобытность. Абсолютно. Напряженность, возникшая в тот период, до сих пор находит различный отклик. Это напоминание о том, как борьба за власть может привести к глубоким разногласиям в обществе. Да, и понимание этой истории поможет нам оценить сложности современной Ирландии. Я согласен. Изучение прошлого может привести нас к более инклюзивному будущему. Давайте продолжим изучать, как исторические события формируют наше настоящее. Урок 3. Физическая подготовка. Недавно участие было прекращено федеральным правительством из-за отсутствия физической активности и плохой физической подготовки. Это вызывает беспокойство. Это подчеркивает важность поддержания здорового образа жизни. Да, людям крайне важно оставаться активными, особенно в конкурентной среде. Интересно, какие меры можно принять для улучшения физической формы участников? Хорошим началом может стать обучение правильному обучению и регулярным физическим упражнениям. Абсолютно. Поощрение культуры здоровья и физической формы может привести к лучшим результатам. Важно решить эти проблемы до того, как они еще больше обострятся. Я согласен, что активные шаги могут существенно повлиять на общее благополучие. Давайте обсудим способы поощрения физической активности в нашем сообществе. Урок 4. Устранение недоразумений. Я полностью согласен, мы должны исправить эту ситуацию, чтобы предотвратить дальнейшие недоразумения. Да, четкая коммуникация является ключом к разрешению любых возникающих конфликтов. Важно решать проблемы напрямую и честно со всеми заинтересованными сторонами. Абсолютно. Открытый диалог может привести к лучшему взаимопониманию и сотрудничеству. Я верю, что совместными усилиями мы сможем найти эффективные решения. Да, и очень важно, чтобы каждый чувствовал, что его слышат и ценят. Давайте назначим встречу для дальнейшего обсуждения этого вопроса и прояснения любых проблем. Отличная идея. Уверен, это поможет нам двигаться вперед позитивно.
Я с нетерпением жду возможности решить эту проблему вместе. Урок 5. Рассмотрение предложений. Доброе утро. Я просмотрел присланное вами предложение. Доброе утро. Я рада, что вам довелось на это посмотреть. Да, я обнаружил несколько интересных моментов, но думаю, нам нужно внести некоторые коррективы. Это понятно. Я хотел бы услышать ваше мнение о том, что нуждается в улучшении. Я считаю, что нам следует уточнить некоторые разделы, чтобы более четко сформулировать наши цели. Абсолютно. Четкие цели помогут каждому лучше понять наши цели. Я также подумываю добавить более подробную информацию о наших сроках и бюджете. Это звучит как разумный шаг. Он позволит заинтересованным сторонам получить более четкую картину. Давайте вместе внесем эти изменения, чтобы представить убедительное предложение. Урок 6. Работа с комментариями. Я думаю, что в моих подписях важно добавлять комментарии и задавать вопросы, которые имеют смысл. Определенно. Взаимодействие с аудиторией показывает, что вы цените их мнение и мнение. Да, это может создать чувство общности, способствуя большему взаимодействию. Я согласен. Когда подписчики чувствуют, что их услышали, они с большей вероятностью будут регулярно общаться. Это также помогает мне понять, какой контент им больше всего нравится. Именно так. Отзывы бесценны для улучшения и развития вашего контента. Давайте обсудим несколько идей и вопросов, которые могут вызвать интересные обсуждения. Отличная идея. Мне не терпится увидеть, как аудитория отреагирует на наш новый подход. Мы хотим наладить более тесную связь с нашими подписчиками. Урок 7. Музыкальные инструменты. Я думала сыграть на саксофоне, тромбоне, валторне, кларнете или флейте, но на самом деле не знала, какую выбрать. Это большое разнообразие инструментов. Каждый из них имеет свое уникальное звучание и стиль. Да, мне нравится, что разные инструменты могут вызывать совершенно разные эмоции в музыке. Абсолютно. Задумывались ли вы о том, какую музыку хотите играть? Я склоняюсь к джазу, который лучше всего подойдет саксофону. Звучит отлично. У саксофона такое богатое, проникновенное звучание в джазовой музыке. Я согласен, но я также считаю универсальность кларнета весьма привлекательной. И то, и другое — фантастический выбор. Давайте зайдем в музыкальный магазин и попробуем их. Да, это поможет мне решить, какой инструмент мне подходит. Урок 8. Неприятные впечатления. Когда кто-то встает передо мной в очереди, это было неприятно. А, это действительно так. Это один из тех моментов, когда вы испытываете терпение. Вы им что-то сказали или просто забыли об этом? Я глубоко вздохнула и решила отпустить все на самотек. Это не стоило того, чтобы переживать. Это мудрый выбор. Иногда лучше избегать конфронтации. Да, но в следующий раз я всегда напоминаю себе, что нужно быть более напористой. Важно постоять за себя, но главное — разумный выбор сражений. Абсолютно. Давайте сосредоточимся на позитивном взаимодействии и избавимся от негатива.
Согласен. Жизнь слишком коротка, чтобы зацикливаться на неприятных моментах. Урок 9. Кубинская культура. Под влиянием кубинской культуры табак широко выращивается на Кубе и в прилегающих районах. Да, удивительно, насколько глубоко табаководство укоренилось в их истории. Абсолютно. Мастерство изготовления сигар действительно впечатляет. Я читал, что кубинские сигары считаются одними из лучших в мире. Да, и интересно, как климат и почва способствуют их уникальному вкусу. Это действительно так. Мне бы очень хотелось узнать больше о процессе выращивания табака. Давай спланируем посетить табачную ферму, когда представится такая возможность. Звучит как потрясающий опыт. Мне не терпится увидеть это воочию. Познакомьтесь с богатой культурой Кубы и оцените ее по достоинству. Урок 10. Употребление наркотиков в спорте. Употребление наркотиков среди канадских спортсменов было очень распространенным явлением, и расследование показало, что существуют серьезные опасения. Да, вызывает тревогу мысль о том, насколько широко эта проблема была распространена в спорте. Абсолютно. В связи с этим возникают вопросы о честности спортивных соревнований. Я согласен. Крайне важно поощрять честную игру и здоровую практику среди спортсменов. Вероятно, расследование было направлено на решение этих проблем и внедрение более совершенных нормативных Да, положений. и спортивным организациям важно серьезно отнестись к этим выводам. Надеюсь, что, повышая осведомленность, мы сможем предотвратить подобные проблемы в будущем. Абсолютно. Поощрение культуры честности и здоровья жизненно важно для спорта. Давайте продолжим поддерживать инициативы, способствующие чистой и честной конкуренции. Урок 11. Рекомендации из путеводителя. В нашем путеводителе говорится, что при посещении новых мест мы должны попробовать местную кухню. Это прекрасное предложение. Попробовать блюдо местной кухни– одно из лучших мест в путешествии. Да, это позволяет нам познакомиться с культурой более аутентично. Я полностью согласен. Еда может многое рассказать об истории и традициях страны. Давайте составим список блюд, которые обязательно нужно попробовать из путеводителя. Отличная идея. Мне не терпится попробовать все, что могут предложить местные рестораны. И давайте не забудем также спросить местных жителей об их рекомендациях. Абсолютно. Их идеи могут привести нас к скрытым сокровищам, которых нет в путеводителе. Впереди еще много вкусных приключений. Урок 12. Цели фитнеса. Привет, ты тоже занимаешься фитнесом. Да, я хочу быть здоровым и вести сбалансированный образ жизни. Приятно это слышать. Как сохранить мотивацию регулярно заниматься спортом? Я ставлю перед собой небольшие цели, чтобы мне было легче не сбиться с намеченного пути. Я занимаюсь чем-то похожим. Это помогает отметить эти маленькие достижения. Именно так. Кроме того, поиск интересных занятий делает игру интересной. Мне нравится пробовать новые тренировки или занятия, чтобы сохранить свежесть. То же самое и здесь. Давайте будем мотивировать друг друга вести активный образ жизни и достигать поставленных целей в фитнесе. Абсолютно.
Давайте вместе к здоровому образу жизни. Урок 13. Школьные пьесы. Я играла в группе и играла в спектаклях в средней школе. Это круто. В каких спектаклях вы участвовали? Все спектакли были мюзиклами, поэтому мне приходилось петь и выступать на сцене. Звучит как фантастический опыт. Обожаю мюзиклы. Они были очень веселыми, и мне очень понравилась командная работа. Да, сотрудничество с другими людьми может создать незабываемые воспоминания. Благодаря этим выступлениям я многое узнал о дисциплине и творчестве. Наверное, было приятно видеть, как ваш тяжелый труд окупается на сцене. Так оно и было. Этот опыт сформировал мою любовь к сценическому искусству. Урок 14. Промышленное использование буры. Знаете ли вы, что буру вывезли из пустыни с помощью 20 команд мулов, собранных вместе? Это просто потрясающе. Невероятно, как транспортировался такой ресурс. Да, это говорит об изобретательности того времени и важности буры. Какое промышленное применение сегодня находит бура? Он используется в чистящих средствах, косметике и даже в производстве стекла. Ух ты, я и не подозревал, что у него столько приложений. Да, это универсальный минерал, который играет важную роль в различных отраслях промышленности. Удивительно, как природа предоставляет нам такие полезные ресурсы. Абсолютно. Понимание этих процессов может углубить наше уважение к натуральным материалам. Урок 15. Улучшение сна. Повлияло ли это на тебя? Так и получилось. Я сплю намного лучше и просыпаюсь отдохнувшим. Это просто фантастика. Качественный сон имеет решающее значение для нашего благополучия. Да, я заметила значительное улучшение настроения и уровня энергии. Сон действительно влияет на многие аспекты нашей жизни, не так ли? Абсолютно. Очень важно уделять приоритетное внимание отдыху и расслаблению. Я рад слышать, что вы нашли подходящее для вас решение. Спасибо. Давайте поделимся советами по улучшению сна друг с другом. Отличная идея. Вместе мы можем помочь друг другу поддерживать здоровый сон. Урок 16. Меры защиты конфиденциальности. Защита нашей личной информации важна как никогда. Я полностью согласен. Очень важно знать, чем мы делимся в интернете. Да, изучение политик конфиденциальности поможет нам понять, как используются наши данные. Определенно. Очень важно знать риски, связанные с нашей личной информацией. Я всегда регулярно проверяю настройки своих учетных записей. Это разумный шаг. Быть в курсе событий. Ключ к нашей защите. Давайте продолжим изучать цифровую безопасность. Абсолютно. Мы также можем помочь другим понять важность конфиденциальности. Мы должны проявлять инициативу в отношении наших персональных данных. Урок 17. Говорящие попугаи. Она могла кое-что сказать, и одна из выученных фраз звучала так:
Я люблю тебя, милая птичка. Это восхитительно. Попугаи — такие интересные существа со своей способностью имитировать речь. Да, они могут быть довольно интересными и даже заводить связи со своими владельцами. Меня всегда восхищало, насколько они умны и как быстро учатся. Интересно также видеть, как они реагируют на человеческое взаимодействие. Определенно. Наличие домашнего попугая должно приносить много радости и смеха. Могу себе представить, какие разговоры вы могли бы провести с таким веселым собеседником. Да, они действительно могут придать домашнему хозяйству особую динамику. Давайте подумаем о том, чтобы завести питомца, который сможет весело общаться с нами. Урок 18. Атлантические провинции. В восточной части Канады расположены атлантические провинции, которые находятся рядом с Атлантическим океаном. Да, эти провинции имеют богатую морскую культуру и историю. Абсолютно. Океан влияет на их образ жизни, экономику и традиции. Мне нравится, что прибрежные пейзажи такие красивые и разнообразные. Да, удивительно думать об индустрии морепродуктов и рыболовства в этой стране. Я слышал, что жители этих провинций известны своим гостеприимством. Это правда. В тепле прибрежных сообществ есть что-то особенное. Я хотел бы посетить и воочию ощутить очарование атлантических провинций. Давайте спланируем поездку и исследуем всю красоту, которую они могут предложить. Урок 19. Выбор моды. Звучит интересно. Мне придется их проверить. У вас есть какие-нибудь модные советы? Абсолютно. Думаю, многослойность действительно может улучшить образ и добавить глубины. Да, многослойность — отличный способ сочетать разные стили. Кроме того, аксессуары могут сыграть огромную роль в создании одежды. Я согласен, простой аксессуар украсит даже самый простой образ. Все дело в том, чтобы выразить свою индивидуальность с помощью выбора одежды. Да, и мне нравится, как мода отражает то, кем мы являемся как личности. Давайте продолжим изучать новые стили и делиться идеями друг с другом. Определенно, мы готовы открыть для себя наши уникальные модные чувства. Урок 20. Вкусная лазанья. Мне нравится пробовать новые рецепты, но я готовлю злую лазанью, от которой все в восторге. Звучит очень вкусно. Мне всегда нравилась хорошая лазанья. Это классическое блюдо, и я думаю, что секрет в слоях и соусе. Мне обязательно стоит попробовать приготовить его когда-нибудь. У вас есть какие-нибудь советы? Абсолютно. Главное — дать запекаться достаточно долго, чтобы все вкусы смешались воедино. Я учту это. Что вы обычно к нему подаете? Свежий салат и немного чесночного хлеба станут идеальным гарниром. Вкусно. Я уже представляю, какой у него прекрасный вкус. Давай скоро спланируем ужин, и я приготовлю для тебя лазанью. Урок 21. Бюджет поездки. Как вы думаете, денег, которые у нас есть на эту поездку, достаточно? Я считаю, что это, безусловно, выполнимо,
если мы будем разумно планировать. То если по пути мы найдем отличные предложения. Именно так. Мы всегда можем найти скидки и специальные предложения. Кроме того, здесь есть множество бесплатных развлечений. Да, изучение природы часто является лучшей частью любой поездки. Я в восторге от потенциальных приключений, ожидающих нас. Я тоже. Это будет незабываемый опыт. Давайте позаботимся о разумном бюджете, чтобы получить удовольствие от всего. Урок 22. Партнерство с влиятельными лицами. Как насчет партнерских отношений с влиятельными лицами для нашего проекта? Думаю, это хорошая идея. Она значительно расширит наш охват. Сотрудничество с популярными влиятельными лицами может привлечь новую аудиторию. Да, и их подписчики также могут стать нашими преданными поклонниками. Все дело в создании подлинных связей со зрителями. Именно так. Увлекательный контент — это то, что заставляет людей возвращаться к нам снова и снова. Давайте проведем мозговой штурм потенциальных партнеров, к которым мы могли бы обратиться. Звучит отлично. У меня уже есть несколько имен. Отлично! Вместе мы сможем создать нечто поистине потрясающее. Урок 23. Опыт обучения. Это было немного сложно, но мне действительно понравилось узнавать что-то новое. Я полностью согласен. Выход за пределы зоны комфорта очень важен. Борьба часто приводит к самым полезным впечатлениям. Да, и интересно видеть, насколько мы можем вырасти. Мне нравится открывать для себя новые навыки, которыми я никогда не думала овладеть. Это дает возможность преодолевать препятствия и достигать наших целей. Давайте продолжим учиться еще большему. Абсолютно. Путь к обучению на самом деле никогда не заканчивается. Мы готовы принимать вызовы и наслаждаться каждым моментом. Урок 24. Яркие десерты. Как насчет того, чтобы попробовать фиолетовый батат или драконьи фрукты в качестве ярких десертов? Звучит вкусно и визуально потрясающе. Я люблю не только вкусные, но и красочные десерты. Да, презентация имеет огромное значение, когда речь идет о еде. Кроме того, эти ингредиенты богаты питательными веществами. Именно так. Здоровые десерты могут быть одновременно веселыми и сытными. Давайте поэкспериментируем с рецептами, подчеркивающими эти уникальные вкусы. Мне не терпится увидеть, что мы можем создать вместе. Несомненно, это будет восхитительное кулинарное приключение. Урок 25. Активный отдых на свежем воздухе. Рассчитывайте на меня. Итак, помимо пеших прогулок, какие еще занятия вам нравятся? Мне очень нравится кататься на велосипеде. Это отличный способ исследовать новые места. Звучит забавно. Мне также нравится кататься на велосипеде, особенно по живописным тропам. Скоро нам стоит запланировать поездку на велосипеде, возможно, вдоль побережья. Определенно, с видом на океан было бы намного приятнее. И по пути мы можем устраивать пикники в красивых местах. Отлично. Сочетание приключений с хорошей едой всегда выгодно. Конечно,
Давайте сделаем так, чтобы это произошло в ближайшее время. Я с нетерпением жду наших совместных прогулок на свежем воздухе. Урок 26. Норман Роквелл. Знаете ли вы, что американский художник Норман Рокуэлл написал несколько картин, которые на самом деле выглядят как фотографии? В самом деле, это завораживает. Его внимание к деталям было поразительным. Да, он так интересно запечатлел повседневные моменты. Я восхищаюсь тем, как он рассказывает историю через каждое произведение искусства. Как будто вы чувствуете эмоции людей, которых он рисовал. Именно так. Его работы находят отклик у многих людей из поколения в поколение. Давайте скоро посетим музей, чтобы увидеть некоторые из его работ лично. Звучит как прекрасная идея. Мне бы очень хотелось увидеть его работы вблизи. Мне не терпится вместе исследовать его шедевры. Урок 27. Пешеходное приключение. Я обязательно возьму с собой походное снаряжение и удочки, но как насчет еды? Нам нужно достаточно закусок, чтобы зарядиться энергией во время поездки. Отличное замечание. Я подумала, что мы могли бы приготовить несколько сэндвичей, может быть, с индейкой и сыром, и не забудьте съесть фрукты, которые помогут быстро зарядиться энергией. Конечно, и мы не можем упустить из виду смесь трасс. Вам не кажется, что здесь можно перекусить во время прогулок по тропам? Да, и мне бы очень хотелось взять с собой батончики с мюсли. Их легко упаковать, они являются хорошим источником энергии и при этом не занимают много места. Похоже на солидный план. Как насчет напитков? Стоит ли брать с собой бутылки с водой или что-нибудь более освежающее? Конечно, нам определенно нужно много воды, но я думаю, что пара бутылок холодного чая может стать отличным удовольствием во время перерыва. Отличная идея. И мы можем использовать холодильник для всего, чтобы оно оставалось свежим. Я возьму его перед отъездом. Отлично! Давайте составим контрольный список, чтобы не забыть ничего важного. Было бы обидно упустить возможность вкусно поесть на свежем воздухе. Согласен. Я буду записывать все, что нам нужно по ходу дела. Это путешествие будет незабываемым. Урок 28. Путешествие по Европе. Да, я побывал в прекрасной стране в Европе, это была Португалия, и я не могу перестать думать о потрясающих пейзажах и яркой культуре. Звучит потрясающе. Какие из ваших любимых мест вы там посещали? Я слышал, что побережье захватывает дух. Безусловно, береговая линия была впечатляющей. Мне особенно понравились скалы Лагоса, где океан встречается со скалистыми скалами. Это было похоже на сцену с картиной. Могу только представить. Удалось ли вам попробовать местные блюда во время прогулок? Определенно. Я побаловал себя невероятными морепродуктами, особенно сардинами на гриле, которые были свежими и ароматными. Каждое блюдо казалось незабываемым. Звучит очень вкусно. Я слышал, что обязательно нужно попробовать португальскую выпечку, например, пестис де ната. Ты что-нибудь ел? Да, у меня их было несколько. Они были сладкими и сливочными, а слоеная корочка была просто идеальной. Я жалею, что не привезла их домой. Всегда трудно оставить такие прекрасные впечатления позади. Что еще вам понравилось в местной культуре?
Люди были невероятно теплыми и гостеприимными. Мне понравилось, как они отмечали свои традиции, особенно во время местных фестивалей. Это заставило меня чувствовать себя как дома. Урок 29. Рок-группа Dreams. Я хотел бы играть в рок-группе, мы с некоторыми из моих друзей подумываем о создании собственной рок-группы, и это так здорово. Звучит как фантастическая идея. Какую музыку вы все хотите сыграть? Мы склоняемся к классическому року, но готовы добавить в него некоторые современные влияния, чтобы он оставался свежим и интересным. Мне это нравится. Смешивание жанров действительно может создать уникальное звучание, которое отличает вас от других групп. Именно так. Кроме того, это позволяет нам выражать свои индивидуальные стили и при этом работать вместе как единое целое. Задумывались ли вы о том, где будете выступать? Местные концерты могут стать отличным способом донести вашу музыку до общественности. Да, я искал несколько небольших клубов, где играет живая музыка. Выступать перед публикой было бы невероятным опытом. В этом и заключается дух. Выступление вживую может быть одновременно и воодушевляющим, и нервным, но все это — часть путешествия. Абсолютно. Мне не терпится увидеть, куда нас приведет это приключение и какие дружеские отношения мы завяжем по пути. Урок 30. Путешествие по фитнесу. Безусловно, благодаря новым тренировкам я стала более подтянутой и заряжаюсь энергией на весь день. Приятно это слышать. Удивительно, как регулярные физические упражнения могут изменить не только наше тело, но и самочувствие в целом. Абсолютно. Я так и не поняла, сколько энергии теряю, пока не начала включать фитнес в свою повседневную жизнь. Это отличная реализация. Какие тренировки вам больше всего нравятся? Я уделяю особое внимание сочетанию силовых тренировок и кардиотренировок, и мне нравится, что каждая тренировка дает мне чувство завершенности и бодрости. Похоже, это сбалансированный подход. Чтобы сохранить мотивацию, важно найти занятия, которые вам нравятся. Конечно. Я также ценю ясность ума, присущую тренировкам. Это помогает мне проводить день с более позитивным настроем. Да, и делиться своим путешествием по фитнесу с друзьями может сделать его еще более приятным. Думали ли вы о совместной тренировке? Нам обязательно стоит это спланировать. Наличие напарника по тренировкам поможет нам взять на себя ответственность и сделать тренировки еще более увлекательными. Урок 31. Захватывающий театр. Продолжай. Спектакль скоро начнется, и я уже чувствую ажиотаж в воздухе. Это будет потрясающий спектакль. Не могу дождаться. Ожидание живого театра всегда захватывает дух, а зрительская энергия только усиливает атмосферу. Абсолютно. Есть что-то волшебное в том, чтобы наблюдать за тем, как талантливые актеры воплощают историю в жизнь прямо на наших глазах. Да, и мне не терпится увидеть, как режиссер интерпретировал сценарий. Каждая постановка предлагает уникальный поворот сюжета. Именно так. Удивительно видеть, как различные элементы от сценографии до освещения могут влиять на общее впечатление. Я согласен. Мне нравится погружаться в мир, который они создают. Это все равно, что на пару часов оказаться в другой реальности. И давайте не будем забывать о музыке и звуковых эффектах. Они играют важную роль в задании тона и улучшении сюжета. Абсолютно. Я верю, что каждая деталь вносит свой вклад в волшебство театра,
превращая его в полное погружение. Я рад поделиться этим опытом с вами. Давайте насладимся каждым моментом, а затем обсудим наши мысли. Урок 32. Стресс на работе. Эй, вы заметили, насколько напряженной была работа в последнее время? Кажется, все чувствуют давление. Да, у меня есть. Нагрузка значительно возросла, и это сказывается на всех нас. Именно так. Думаю, важно найти способы справиться со стрессом, чтобы сохранить хорошее самочувствие и продуктивность. Абсолютно. Перерывы и практика внимательности действительно могут помочь немного снизить это давление. Я полностью согласен. Даже короткие прогулки или техники релаксации могут существенно повлиять на то, как мы справляемся со стрессом. Да, и нам очень важно поддерживать друг друга в это напряженное время. Небольшая поддержка может иметь большое значение. Думаю, нам следует спланировать некоторые мероприятия по сплочению коллектива, чтобы помочь всем расслабиться и восстановить Отличная связь. идея. Создание позитивной атмосферы может повысить моральный дух и способствовать сотрудничеству. Мне не терпится увидеть, как мы сможем реализовать эти изменения. Это сделает нашу работу намного приятнее. Урок 33. Хобби и интересы. Эй, есть ли у вас хобби или интересы, которыми вы увлекаетесь вне работы? Да, мне нравится рисовать и играть на фортепиано. Оба занятия позволяют мне творчески выразить себя и расслабиться. Звучит замечательно. Я всегда восхищался людьми, которые умеют создавать произведения искусства. Видеть, как твои идеи воплощаются в жизнь, должно быть приятно. Это действительно так. Есть что-то волшебное в том, чтобы взять чистый холст и превратить его во что-то значимое. Могу себе представить. Кроме того, игра на пианино должна быть отличным способом передать свои эмоции с помощью музыки. Абсолютно. Мне нравится, как музыка может передать чувства, которые иногда невозможно передать словами, что делает ее мощной формой выражения. Мне бы очень хотелось увидеть ваши работы или послушать, как вы играете. Это должно быть невероятный опыт. С удовольствием поделюсь. Давайте запланируем день, когда я смогу показать вам свои последние картины и сыграть для вас несколько песен. Похоже, это идеальный план. Мне не терпится окунуться в ваш творческий мир и оценить ваши таланты. Урок 34. Жилье для отдыха. Когда мои родители уезжают в отпуск, они обычно живут в мотеле или отеле, где им удобно путешествовать. Это распространенный выбор. Проживание в мотелях или отелях может обеспечить им комфорт и доступность во время поездок. Именно так. Это позволяет им сосредоточиться на отдыхе, не беспокоясь о приготовлении пищи или уборке после этого. Да, а такие удобства, как обслуживание номеров и бассейны, могут улучшить общее впечатление и отдых. Я считаю, что им важно чувствовать себя комфортно и иметь возможность расслабиться после долгого дня прогулок. Абсолютно. Выбор подходящего жилья может сыграть решающую роль в создании незабываемых впечатлений от отпуска. Думаю, нам следует подумать об аналогичных договоренностях для нашей предстоящей поездки. Это позволит нам получить максимум удовольствия. Звучит как отличная идея. Давайте рассмотрим несколько вариантов, соответствующих нашему бюджету и предпочтениям. Да, и давайте обратим внимание на места, которые также предлагают уникальные впечатления.
Это сделает наше путешествие еще более увлекательным. Урок 35. Варианты коммуникации. Некоторое время я общался с ними по телефону в наш цифровой век. Это очень разумный шаг. Да, благодаря мобильным технологиям теперь оставаться на связи очень просто. Они помогают поддерживать отношения, несмотря на расстояние. Именно так. Я считаю, что это невероятно помогает координировать планы и следить за тем, чтобы все были на одной волне. Абсолютно. Удивительно, как быстро мы можем обмениваться сообщениями, фотографиями и даже видеозвонками, чтобы стать ближе. Думаю, это помогает немного избавиться от одиночества, которое может возникнуть вдали от дома. Да, и это позволяет проводить спонтанные разговоры, которые могут украсить ваш день, где бы вы ни находились. Не могу не согласиться. Помогло ли это вам почувствовать себя ближе, когда вы недавно путешествовали? Определенно. Мне нравилось делиться своими впечатлениями в режиме реального времени, и мои друзья чувствовали себя частью этого путешествия. Это замечательно. Давайте продолжим разумно использовать наши телефоны, чтобы оставаться на связи даже во время наших собственных приключений.